Будем по камере смотреть потом. Видел, где упал? Тихо. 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 Тихо, тихо. Я нашел. Нашел ее? Да. Да открути уже. Блин. Мы с тобой опять одновременно почти ёбнули. Слышал? Да, да, да. Идем здесь поможем. Ну четко она, да? Видела расстояние? Как? Расстояние нормально. Пух есть? Заяц, блин. Да. Заяц. Это этот орет. Да. Блин. Да. Хороший был. Вот так ушел. Лопатка визжал? Да. Ёбаный. Блинский, а? Чуть-чуть не дошли до него, мы, бля. Ну все, свалил он, чё? Я свалил, бессмысленно. Я тебе говорю, я вот до сих пор вот видел. Вот до сих, а все, больше даже не видел. Где упал? Если подранок, то это пиздец. Тихо. Стойте. Нет, тихо. Пищит что? Птички летают. Где? Тихо. Ну это я сразу вышел, пищал так же. И пуха нет, да? А где пух? Подожди. Ёбаный, что это? Вот она. Ёбаный, она еще живая. Ты говоришь, блин. На, все. Живая еще. Давай в шарф. Живая еще. Под шапку я. Ну все, я сверну, башка наша дойдет. Давайте за зайцем что. Зайчик ебал, блядь. Блин, прям из-под ног скочил. Ну куда их девать надо, блядь, что Карман, оставлять? Здесь блядь. вот дорогу прошли, мы прям не... Я сейчас вот. Блин, сейчас пачкаешься здесь. Вот и хуй. Да я с ней пойду. Потом гонять. Давайте. За пазуху ее, надо сейчас подсохнуть кровь. За пазуху. Надо на это, на патронташе тренить. Да, блядь, потом здесь, как здесь, Вот тут прям был заяц.
Вот здесь скочил. Бля, мы с тобой здесь ходили, да, и он сидел. Вот он лежал, да? И, короче, вот так вот. И все, до сюда я его видел, дальше не видел, все. Ясен. Я уже стрельнул на обум, блин, просто. Взял? Взял? Эй, стой, не стреляй! Все, готов. Тот белый был, да, взял. Ты заснял? Да он задан, подраненный был, не шибко. Ты, блин, на меня прям нацелился. Я, бля, стрелять не могу, против тебя стоит. Я его заранил. Заснял? Да. Печенку пробил. Красавчик. Полин, да? Все, перчики тоже. Неси. Ебать, морду прям ты ему, да? Лапы нет опять. Печенка, печенка. Не, Лех, другой. Тот побольше белый был, побелей. Красава. У меня батарейка села. А? Да? Знаешь, как это выглядело вообще? Как? Я так голову поднимаю, он раз и встает. Да? Я хлоп. Он сначала закружился, я то есть попал. Я думаю, все, пизда. Он раз и в сторону пошел, бля. Ну, он драпанул нормально, кстати. Да? Угу. Он сначала забился, я думал, все, А я- пиздец. Потом гляжу, побежал. Я по кустам, он через куст. Есть, да? Че, бросать? Ну давай, сюда на дорогу положим сейчас.